Роботаю хірургом Смілянської радської лікарні більше 30 років. Я переіруючий хірург. був, зараз я працюю хірургом поліклініки. Професійними захворюваннями усіх хірургів розповідає Ігор Єгорович. Є варикозне розширення вен, а також хвороби хребта, остеохондроз, радикуліт та регулярні болі в спині. І його вони теж не оминули. Тому лікувався різними фізіотерапевтичними методами, оскільки медикументозним методом лікування не довіряє, їздив у Черкаси до мануального терапевта і пройшов повний курс лікування, але це дало лише тимчасовий ефект. Я знав, що в Смілі в тічені п'яті шісті років працювала компанія Але конкретно сказати, не сказати с этой компанией и в общем-то не знал, что это такое. Не так давно, месяца два назад, у меня обострился пояснично-крестовый радикулит, и моя жена посещала, проходила лечение в этой компании и сказала, что это довольно эффективное лечение. Ну і мені захотелось, звісно, испытать на себе методи лечения і посмотрети, що це такое. Після перших трьох сеансів відчув значне покращення, зменшилися болі в хребті, та почав рівніше ходити. Ігорю Єгоровичу сподобалось те, що відвідувачі салонів Ногабест мають можливість не лише відчути на собі ефективність обладнання, а й отримати важливу інформацію про власне здоров'я. І він із задоволенням продовжив лікування. У мене була можливість порівняти мануальну терапію, яку я проходила з із терапією, яку я проходив на цьому апараті. я говорил уже, после первых двух-трех раз я себя почувствовал значительно лучше. Уменьшились боли, увеличился объем движений в позвоночнике. Ну, я бы сказал, я стал ровнее ходить, потому что там вот есть вот эти вот прокатка ролл по грудному отделу позвоночника. Это, ну, довольно ну, для меня была довольно приятная процедура. На максимуме возможностей, которые можно было терпеть. И в то же время это было абсолютно не больно, это было приятно. Я работаю хирургом. И у меня каждый день на приеме сейчас, скажем, есть больные с сосудистой патологией нижних конечностей. Рекомендую таким больным Контрастные ванночки. Это в начальных стадиях заболевания. Компания предлагает коврики турмалиневые. Принцип действия тот же самый, только здесь значительно лучше, потому что более качественное, скажем, тепло поступает к ногам. То есть таким образом наступает, идет тренировка сосудов и улучшается кровоснабжение. Ну, подводя итог, я бы сказал, что то, что я увидел и сам прочувствовал на себе в компании Nugabest, заслуживает большого внимания. И я бы рекомендовал вот больным с проблемами позвоночника, а также проблемами с заболеванием сосудов нижних конечностей, обращаться в эту компанию. И я уверен, что они с удовольствием вам окажут помощь. Я Хижняк Надежда Андреевна. Хожу в салон уже более трех лет. Но на сегодняшний день я хочу сказать большое спасибо Биомату, который мне помог справиться с моими болячками, с ногами. У меня за время пользования Биоматом Прошли судороги в ногах, которые были очень сильные. Вот. Затем прошли шпоры в ногах. Это самое главное для меня, потому что я не могла даже наступить на пятки. Была такая адская боль. Сейчас я хожу спокойно, и без всяких... встаю и сажусь, в общем, без всяких болей. Еще у меня на правой ноге была травма. И у меня от ступни до косточки нога практически была э, с внутренней стороны сплошной синяк. Сейчас после после того, как я стала пользоваться биоматом, синяк этот сошел практически полностью, остались небольшие кое-где прожилочки на ноге. Спасибо оборудованию, спасибо консультантам, которые помогают нам правильно пользоваться оборудованием и справляться с нашими болезнями. Спасибо. спасибо.